авторы известны уже более 500 лет. А Галатира Юрьевна известна только два с половиной года. И сейчас мы покажем, чем же она известна. Это служебные собаки. И им нужна работа. И если вы не дадите им работу, они сами ее себе найдут. Но это вам может не понравиться. Лаша, когда надо, она всегда придет ко мне нет мне не будет сидеть рядом. И будет рядом по жизни всегда. Шагать рядом со мной. Хорошо. Она может постоять, стоять и просто повелять хвостиком. Она может сидеть. Не важно. Сидеть. Сидеть. И ждать, пока у меня появится свободная минутка. А когда ей надоест, она просто будет лежать. Лежать. И ждать, когда же наконец у папы появится время. Когда ей надоедает ждать, то она подходит. Лаша, ко мне. Ко мне. Ко мне. Я и после этого не соглашаюсь играть, то она может куснуть меня за нос. И после таких кусачих аргументов я уже устоять не могу. Она показывает, что рука без игрушки не интересна. А потом проверяет, в порядке ли у меня пятки для дальних походов. Ведь мы любим ходить в поле и любоваться природой поле мы увидели, как сидит суслик. Глаша, покажи, как суслик сидит. Вот так суслик сидит. А когда появляется кошу, то суслик падает. Ай, молодец. Ай молодец. Умничка. А еще мы видели, как ползает змея. Глаша, иди ко мне. Глаша, мы покажем змеи. Змейка, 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 змейка. Пишу, что у меня... Ну, ладно. А. Ну, говорю, что не будет. Она очень любит, когда мы все собираемся дома. Она прыгает от радости через все. Она прыгает. Наша, ко мне. Наша, ко мне. Нельзя, нельзя. Нельзя. Наша, все. Хорошо. Мы прыгаем через все. Мы прыгаем через папу. Барьер. Барьер. Ай. Барьер. Потом берем палочку. И прыгаем через палочку. Барьер. Ай, молодец. Барьер. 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 Молодец. Когда надоедает прыгать через палочку, берем кольцо и прыгаем через кольцо. Лаша, барьер. Ай, молодец. Барьер. барьер. Надо. Лаша, барьер. А Юлечка, барьер. Молодец. А потом мы будем просто попрыгать. Лаша, сиди. Сиди. Попроси. А теперь прыгай. Хорошо прыгай. Лаша. Так, не отвлекайся. Сиди. хороший слух, хорошее зрение. И они могут команды понимать шепотом и жестом руками. Вот так, например. Вот. Шнауцеры – хорошие охранники. Они никому не дадут, никого не дадут в обиду из тех, кто под их охраной. Сейчас мы проверим, какой же из Глаши охранник. Глаша, пошли. Глаша, сидеть. Сидеть. Глаша, охраняй. Охраняй Иру. Нет. Сидеть. Охраняй. Почему не помыла посуду? Ах ты, Ира, сейчас получишь ремня. Ай! Хорошо, хорошо, я сам помою посуду. Лаша, а ну-ка идем еще к тебе. Лаша. Сидеть. Охраняй. Ты почему не написала реферат? Ты почему? тебе написать или напечатать? И после таких игр ответ на вопрос, Лаша, ты меня любишь? Уже не вызывает никаких сомнений. Еще могу сказать, лучше шнауцера может быть только два шнауцера, а еще лучше три шнауцера. А теперь поднимите руку, кто знает Глафиру Юрьевну. Видишь, сколько у тебя друзей появилось? А что мы друзьям сейчас покажем? Иди ко мне. Кстати. А друзьям мы на прощание делаем поклон. Ай, молодец, поклон. Умничка. Поклон Глаша. Молодец. Хорошо. До скорых встреч. Все. Что мы друзьям сейчас покажем? А друзьям мы на прощание делаем поклон. Ай, молодец, поклон. Умничка. Поклон Глаша. Молодец. Хорошо. До скорых встреч. Все.